вы знаете про старый русский тульский самовар? В нем пылал когда-то жар, в нем бурлил когда-то пар. В золотой пузатый бок глухо бился кипяток. Мы сегодня отмечаем, что за свой рабочий век напоил он крепким чаем миллионы человек. Пили чай в любом трактире, кто в избе, а кто в квартире. Соберутся млад и стар, раздувают самовар. Пили чай с особым рвением, зимним вечерком с вареньем, с пастилой, с мармеладом, после бани с рафинадом. По старинному порядку, кто в прикуску, кто в накладку, пили чашек не считая, отдуваясь после чая. Что за чай без самовара, без душистого завара, без крутого кипятка, без угарного дымка? В антикварном магазине на любителя товар. Вот стоит он на витрине, это старый самовар. На его боку медаль, что ему за службу дали. За ветушкой медный кран, самоварный ветеран.